Приветствую, мои Гор-челиксы! На связи Гор-теоретик, и в этом видеоролике я буду объяснять предысторию создания вируса Анкоха, созданным Филом Тимски, так же как секрет его успешного испытания. Но в первую очередь хочу сказать, какими красавчиками вы являетесь. Под прошлым видеороликом вы набрали 60 лайков, и я правда это ценю. Я в свою очередь сделаю все возможное, чтобы делать для вас еще более увлекательные видео. После махача с Гэри в своем доме, Тимски еще больше разочаровался в обществе, что подкрепило его старую депрессию о том, что человечество деградировало и долго не продержится на уровне, на котором находится. Он решил, что не хочет жить в подобии общества, которое не может решать даже простые жизненные проблемы, поддавшись влиянию клипового мышления. Чтобы проводить эксперименты и исследования, Тимски вложил все свои сбережения в компанию, частный исследовательский центр, названный им как «Стальной лист». Именно в этой компании он проводил дальнейшие исследования. Так он пришел к созданию нейротропного вируса, которому дал название Анкоха. Достигнув центральной нервной системы человека, инфекция разрывала связь между нейронами головного мозга, что приводило к спутанности сознания и параличу у деградировавших людей, в то время как более когнитивно развитые личности приобретали неконтролируемую агрессию. Очевидно, все это было спланировано с целью снизить или полностью уничтожить популяцию деградантов. Однако, некоторые интеллектуалы изолировали себя от инфицированных убийц, разрабатывая вакцину против Анкохи. У мира появилась надежда на восстановление общества. Занятно, что действие нейровируса очень напоминает вирус бешенства, также известный как Rabies Lisa Virus. Тем не менее, Анкоха не убивает носителя, что очень не похоже на Раби вирус. Более того, инкубационный период бешенства занимает недели и месяцы, а то и годы в некоторых случаях, в то время как Анкохе нужен уж очень короткий период времени, чтобы инфицировать обычного Гордола. То есть... ну, давайте это проверим. А сегодня мы инфицируем Анкохой, может быть, не обычного Гордола, а... Представьтесь. Зубенко Михаил Петрович, вор в законе. Ага, вот и все. Обещаю, болезненно не будет. Поехали. Эй, Ержан, блядь, заебал. Вставай, салам алейкум, вставай, я заебал, на работу пора. Ты че ебанулся, спишь? Вставай, Ержан. Оно живое! Пацаны, оператор, валим! Что хотел добавить, так это что для инкубации вируса требуется убить инфицированного, но в то же время сохранить его ЦНС, включая головной мозг, чтобы вирус смог взять полный контроль над ней. Подобно бешенству, вирус передается при прямом контакте, например, через поврежденную кожу или слизистые оболочки глаз, носа или рта, со слюной или тканью головного или спинного мозга, нервных узлов инфицированного млекопитающего. В Горбоксе на данный момент существует 3 подвида вирусных организмов – мутант, теневой мутант и павший солдат. Так как бешенство и Анкоха в основном схожи по симптомам, Фил Тимски наверняка взял Раби вирус, довольно простой вирус, состоящий из РНК, состоящий из всего 5 генов, отвечающих за синтез белков, которые помогают инфицировать млекопитающих, избегать воздействия на себя иммунной системой, перемещаться по ЦНС, размножаться в организме носителя и повторять этот цикл за основу. Вдобавок, как при бешенстве, так и при Анкохе, вакцинация после инкубации вируса бесполезна. В нашем с вами примере это бы просто убило инфицированного. Также хотел бы извиниться за задержку с видеороликом, так как он, буду с вами честен, занял у меня намного больше времени, чем предыдущий. Хочу напомнить о нашем совместном дискорд-канале с Картошка 4К, где мы общаемся с вами и сообщаем о новостях в Gorebox, так же как о запуске онлайн-РП-проектов, таких как Либерстан РП. Более того, хотел бы решить вопрос о будущем контенте. У меня в планах выпустить еще более 2 видео на тему теорий, после чего перейду к съемке собственного Gorebox сериала. В чем у меня уже был опыт на канале моего до этого упомянутого товарища. Советую заглянуть к нему и посмотреть сериал под названием «Зомби-апокалипсис». И для этого сериала вместе с ним мы уже сняли 3 эпизода. Там я выступаю в роли монтажера и актера озвучки. Пишите свое мнение насчет этого в комментариях. Все ссылки же будут в описании видео. Удачи!